Что, умничаешь, что ли, или что? Ну что, быстрее приедут, они вон находятся тут здесь. Даже поможет. Надо всегда вовремя. Все сгорит сейчас нахер. Все сейчас нахер сгорит. Нихуя въебало. Так, его надо сделать. Не знаю, газовая, не газовая, я проезжаю, смотрю, дымина валит, смотри какая. Аж на присел, да. Дошел, конечно, это же... Главное, чтобы никто не погиб. Так обгорел один. Ну, обгореть, ладно, хуй с ним. Как хуй? Там же сервис работает. А что там делать? Там ставят это, оборудование газовое, чтобы хуйню мотать. Немножко белое видишь? Ярко, глаз. Выкатит его. Рядом вот еще стоит бочка, ё-моё. Видимо, масло там. Ты бы машину взяла Титова вообще, да мало ли что произойдет. Да угоните его, Андрей, не смешно. И эти едут туда. Давай задом туда заезжай и все. Чтоб Лавандос разлетел туда. Да, вон они. Жестко, да? Ладно, поехали. Пожарка, да, быстро едет? Пожарка вообще чисто. Прям ускоренным темпом. А их тут рядом нет. И все нахуй, нихуя, и тут подъедет. Когда подходишь в белую бочку, это реально будет. Взорвется нормально. А где пожарные машины? Блять, спросил. Где-то едут. Они опаздывают. Просто капец.